как раз того, что начинается движение в перпендикулярном или противоположном направлении, и пятый элемент, объединяющий все четыре стихии. Четыре стихии — это крест судьбы, то есть это мужское и женское. Человек распинает себя на кресте, и тем самым мир для него переворачивается, и он возносится на вершину пирамиды. То есть это все мистерии, которые всегда были, и почему пирамида так вот имеет такое значение, потому что она, по сути, обозначает то, что на вершине мир переворачивается, открывается божественный мир. Это пирамида всегда пятый элемент и мир триад. Это мир душ, мир человеческий, три ступени пути Христа, три посвящения. Четвертое, человек себя обнаружит в начале мира души. Там как раз происходит трансформация. Мужское и женское объединяется, человек восходит на вершину. То есть он движется на вершину, снова повторяет три основные ступени, то есть как три испытания на Голгофе. Христос проходит, то есть прощает всех. Господи, прости им, ибо не ведают, что творят. Тем самым он очищается сознанием материальности. Второе испытание, он указывает путь раскаявшемуся грешнику в рай. И третье испытание, он соединяет мать и сына, как тех, кто прошлое и будущее, и настоящее, для того, чтобы своеобразно передать наследие, им импульс развития по наследству. Жена сей, сын мой возлюбленный, сын мой возлюбленный сей, жена твоя. То есть так, собственно говоря, три испытания, и это приводит его на Голгофу, где как раз и говорится, последние слова, свершилось. То есть Иисус на кресте, а Христос поднимается на Голгофу, открывается портал на 3 часа. Снова тройственность, мир погружается во тьму, то есть свет и тьма разделяются, другими словами. Христос входит в свет, мир остается тот, который остался в прошлом, во тьме. И открывается мир триад, мир душ. Вот это самое заветное, то, что каждый человек ищет, это вот этот портал, который открывает вход в мир душ, в мир, где живет высший аспект человеческой жизни, или, если говорить энергетически, то это синтез 4 сил природы, которые рождает пятый элемент. Этот синтез как раз во всех мистериях, без исключения, все мистерии все время говорят о вершине. Вершине, на которой восходит человек, о горнем мире. Там сражается Бог гор и Бог Сет, день и тьма, и побеждает, естественно, свет всегда. То есть вот, собственно говоря, это основная идея мира пирамид, но при этом, естественно, даже елка, она тоже имеет вот эту пирамидальную структуру. Тут я пооткрывал фильмов просто огромное количество, это так вот, как меня просили, я вам предложу потом. То есть я вначале сделаю обзор того, что нам предстоит хотя бы в общих чертах в любом случае знать, а потом уже мы несколько построим иначе наше дальнейшее общение. Итак, как это связано с любовью? То есть у всех вот это тяжело очень соединяется, это представление. Ну, во-первых, самое главное помнить то, о чем я постоянно говорю. Золотое сечение и основная суть вообще строения систем жизни, это как раз и есть числа Фибоначчи, это есть природа отношений. На доске немного я так вот нарисую лишь схему. Природа отношений – это движение навстречу друг другу людей. Даже можно было не рисовать, действительно, тут будет плохо видно, здесь хорошо. Просто представьте себе, люди идут навстречу друг другу, еще нет дифференциации, какие ступени, просто есть. Для меня я – это тот, который уже знаю себя, то есть я – это прошлое. Окружающий мир – это будущее, то, что я не знаю. И я двигаюсь от познанного к непознанному, и постепенно пространство познанного сужается. Поэтому пирамида – это еще символ, или лучше сказать, вообще, как она возникает как символ отношений. Один движется навстречу другого. Это одновременно символ знака Урана, только уже та более мягкая форма движения двух непознанных миров навстречу друг другу. В этом смысле как раз эпоха Водолея пирамида тоже очень тесно связана и играет огромную роль. Почему, собственно, многие начали, причем не только духовные люди, а просто вот как мэр Казани и правитель Татарстана, который изготовил эту пирамиду прямо возле Кремля, там культурный центр в Париже.
в Астане, это казахский президент. То есть на самом деле во всем мире строят их, даже не создавая. Почему в Витебске, вот я тоже показываю, пирамиду построили в центре. То есть во многих городах, странах строят, потому что чувствуют, не знают, но чувствуют, что это очень значимо. Пирамида создает концентрацию потока и в то же время защитный купол. Так же, как над человеком, когда он строит отношения, создается аура. Аура – это и есть иммунная система человека. А если коллективное сознание, и тем более общественное, и общечеловеческое, то аура тогда окутывает всю Землю. И это то, что самое главное для человека. Он тогда ощущает покрова матери мира, ощущает защищенность. Поэтому пирамида строится, опять же, начинается суть ее как движение двух людей навстречу друг другу. Но по закону повторения как раз 4 стихии снова возникают при развитии. 4 стихии, и опять каждая из них имеет форму пирамиды, потому что снова повторяется вся та же схема. То есть это как раз будет бесконечное повторение. Ну, конечно, там дальше схема будет усложняться, нам не нужно углубляться так, нам нужно просто увидеть, что пирамида рождается из 4 стихий. 4 стихии возникают как любые отношения, которые в этом мире проявлены. И 5-й элемент – это те самые звезды или любые системы, которые мы видим, то есть то, что является будущим. 2 человека идут навстречу друг другу, и это как один силовой треугольник движется к другому. Но мир объемный просто, а не плоскостной. Поэтому тут нужно представлять в объеме. И самое главное, когда эти 4 стихии соединятся, снова рождается пирамида. То есть рождается другое направление жизни. Ну и поэтому всегда пирамида изначально рождалась как движение навстречу. Там, где 2 или 3 собрались во имя Мое. И с этим связано то, что основание пирамиды, если взять уже универсологию, будет всегда отражать коллективное сознание, а высота – индивидуальный рост. И в этом как раз ошибка многих людей, то, что они не понимают, почему пирамиды именно такие, а не другие, строят их других форм. Поэтому числа Фибоначчи – это переходные процессы. Личностное переходит в коллективное. Когда коллективное переходит в общественное, это следующий уровень уже. То есть строится надсистема. Переход в другую систему. Если это 3, 5, 8, соответственно 13 и до бесконечности, все это числа Фибоначчи. Числа Фибоначчи, то есть универсология, вот, когда говорят, а что открыла универсология, по сути она открыла то, что для математиков является вообще Меккой. Это природа золотого сечения чисел Фибоначчи. То есть это для них святая святых. И мы это открыли, и самое главное, можно любого математика сказать, ты попробуй другим путем, без универсалей бытия, без законов природы, открыть суть золотого сечения. Ведь основное, над чем бьются математики, понятие откуда это вот взялось, что вот эти числа, причем во всем, строении тела, строении окружающего мира, в этих ветвях, во всем том, что природа рождает, везде числа Фибоначчи и золотое сечение. И их природа как раз это переход личностного в коллективное, в общественное и так далее. То есть это эволюция. И поэтому, когда капиталисты, я снова на своего любимого конька, что-то так хочется только спасти планету, и буржуи сдерживают это, так, поэтому, если бы им объяснить это, что это эволюция, что они должны раздать все награбленное народу и успокоиться, но не просто раздать, а создать фабрики, заводы, создать то национальное богатство, то есть вернуть прибыль народу и не расходовать их, иначе им будет просто очень тяжело потом в аду выбраться обратно, потому что ведь мир перевернут, власть это то, что обратное славе. Слава то, что идет вверх, а власть то, что дифференцирует или забирает материю вниз. То есть поэтому все очень просто. Есть пирамиды, идущие вверх, есть пирамиды, идущие вниз. Но так или иначе, основная суть как раз, пирамида должна перевернуться, и человек должен увидеть мир. Хочу увидеть мир перевернутым, говорил апостол Петр. Вот это ключ построения пирамиды. Таким образом всегда будет 5 единиц, 3 единицы, 1,618. Ну, примерно, усредненное. Тут некоторые приводят к углам, там начинают, вот это тоже отчасти правильно, но самое главное, основа, это философия строения пирамиды. То есть в основе должно быть объединение,
и индивидуальный рост. Неважно, коллектив объединяется с другим коллективом, получается 13, вернее 8, а 5 тогда индивидуальный рост коллектива будет высота. То есть это есть вечное развитие, которое всегда как философия жизни. Хочешь развиваться, объединяйся, тогда ты вырастешь. Вот это суть пирамиды. И поэтому, когда говорится о пирамидах, то естественно, раз так устроена Вселенная, раз все объединяется по этим принципам, значит тогда пирамида есть энергоинформационный канал и есть по сути звездолет, на котором можно перемещаться. Это человечество еще не скоро осознает, для этого ему нужно знать очень хорошо законы природы, но это следует логически, как только человечество начнет в это входить более глубоко. Ну и тогда, вот рисуночек сразу откроем, где как раз, посмотрим на вот циркуляцию потока, то есть рядом пирамида. Чтобы циркуляция потока была, естественно, не должно быть металлов, потому что металл создает свое магнитное, электромагнитное поле и уничтожает торсионы, то есть просто прекращает его действие. Поэтому если нет металлов, то, видите, причем в окружающем пространстве желательно бы, чтобы его не было, потому что тут тотчас же где-то металлическая штукенция, все, поток прекращает свое гармоничное движение. Поэтому тут много нюансов, которые нужно учитывать. Ну и, соответственно, тогда видите, как входящий поток, и тут просто очень быстро движется, но так или иначе мы, как вот говорили, входящие потоки, циркуляция тогда входящего потока, исходящий, синтезирующий, и тогда поток, который поднимается вверх. Вот они чередуются. А вокруг, видите, возникают полевые структуры. Это обычные электромагнитные замеры, которые делали обычные ученые. Просто вокруг пирамиды. Пирамида обязательно должна расположена быть по сторонам света, потому что тогда она, как она работает? Она попадает в геомагнитное поле Земли. То есть она сама по себе, если ее бросить вот так, кусок это вот не сориентированный, она только лишь формой будет внутри создавать эффект определенный. Но чтобы она работала вовне, она должна быть как концентратор в геомагнитном поле. То есть грани ориентированы на север, на юг, на восток, на запад. И тогда она начинает работать, и вот эта пульсация потока, который как раз он тут не просто сходится, он поднимается вверх, и вот это просто быстро показано, а с другой стороны циркулирует в обратную сторону. То есть пирамида активизирует процессы циркуляции потоков. Поэтому если на Земле раньше строили пирамиды и храмы в виде пирамидов, то в виде пирамид, а если вы представляете, это еще на резонансных центрах планеты, то есть в основных точках силовых, на планете, то, естественно, пирамида многократно усиливала, и тогда создавался эффект дыхания планеты. Другое дело, что для пятой расы этого уже недостаточно, и, собственно, да и раньше тоже, любая пирамида не строилась просто как каменный истукан. В ней всегда были жрецы, коллективное сознание, в ней были ритуалы, то есть пирамида была местом, в котором коллективное сознание соединялось и, соответственно, развитие строилось. Тогда еще помимо геомагнитного поля создавалась и тонкая составляющая, то есть не только вот это эфирное, но и все остальные оболочки. Тогда пирамида работала во всей полноте, и тогда пирамиды были залогом процветания. Но сама по себе пирамида не обеспечивает процветание, если там нет людей. Ну вот египетские пирамиды. Они стоят в пустыне, и многие другие тоже так же. То есть сама пирамида по себе это еще не гарант уже успеха. Внутри пирамиды должны быть ее строители, созидатели, которые создают коллективный разум. Вот, собственно, это то, что теперь можно, естественно, фрагменты показать, и будет понятно, откуда взялось то, что ученые наблюдают. Ученые зафиксировали излучение, которое образуется над вершинами пирамид. Оно похоже на торнадо, только вместо воздуха голубоватая светящаяся субстанция. Это энергия, идущая на Землю по космическим каналам. Она может быть либо волной жизни, либо волной смерти, в зависимости от методов ретрансляции. То есть волной смерти, понятно, вот, что называется, говорят, вот это как живая мертвая вода, то есть входящий поток – это концентрация, то есть это мертвая вода, то, что называется.
и исходящая или синтезирующая — это живая вода. Поэтому это как на схеме Леонардо Которые да были Винчи. известны. Сейчас, секундочку. Просто включу эту схему, чтобы сразу и было понятно вот то, что Леонардо да Винчи внес. То есть 4 стихии, концентрация, сбалансированность должна дать как раз вхождение потока, концентрации и синтез. Мертвая вода, то есть полил мудрец Витязя, разрубленного на кусочки, срослись части. Полил живой водой, полил мертвой водой, срослись части, полил живой и ожил Витязь. Вот, собственно говоря, ожил, потому что здесь начинает волна жизни распространяться. Поэтому, естественно, пирамида работает как дуальная система. Но самое главное, что она так работает, а значит, соответственно, и весь эффект здесь и проявляется в этом. Благотворность то же самое. Ну и тогда нужно просто знать, что их использовали по всей планете. Ну вот сейчас я маленькие отрывочки покажу. Известны жрецам Египта. Ходить по таким местам, туристам. Сохранилось в легендах. Я буду листать. Легенды говорят о том, что на вершине находился некий камень Бен-Бен, который упал с неба. Вот, пожалуйста, был спущен некий ретранслятор, который, собственно, на вершине пирамиды устанавливался, дальше там куда-то на орбиту передавал эту энергию или еще каким-то образом, или в конкретную точку небесного свода. Вы видите уникальные кадры. На них запечатлены энергетические столбы, которые поднимаются от верхушек пирамид. Увидеть подобные излучения – большая удача. Я больше поддерживаюсь именно этой версией. Спускаясь в камеру пирамид, умные летающие объекты появляются настолько часто, что местные жители уже всерьез А это уже Крым. частью природы. Если собрать свидетельства очевидцев, становится понятно. Обычно НЛО появляются на юго-востоке полуострова в районе Севастополя. Так, тут очевидцы. Я наблюдал. То есть, почему появляется НЛО? Тим до мыса Сарыгданы, И вот ответ. что привлекает в этот район НЛО. Несколько лет назад, во время геологических работ, группа украинских ученых ответила на этот вопрос, сделав сенсационное открытие. На южном берегу Крыма было обнаружено 7 подземных пирамид. Располагаются они на одной линии от мыса Херсонес до мыса Сарыч, вдоль береговой черты. Кстати, на этой же линии находятся Стоунхендж, пирамиды Тибета и затонувшие пирамиды острова Пасхи. Но самое главное — Одесса. То есть вот это, просто не знают, о чем упоминать. Так что, но Одесса еще, кроме этого, находится на важном 31-м, по-моему, градусе, или 33-м, не помню. Это легко по карте посмотреть. Пирамиды Гизы, Одесса, Орша и Санкт-Петербург. Вот это очень важно как раз. И их пересечение как раз, если биссектрису построить, то тогда Миас, Окунева, Омск там и так далее, примерно. То есть и все это не просто так. Вот это силовой каркас настоящий, эволюционный, который мы и строим, собственно говоря. А то, что, вот видите, вот эту часть показали ученые, слава богу, теперь можно понять значимость вот этих силовых линий. Ученые стали бурить скважину, и на глубине 9 фиксируется, и на вершине она по амплитуде В докладе специалисты НАСА в районе Это о Плато Марсе. и Лиси обнаружено целое поле четырехугольных пирамид. А в южной области комплекс, состоящий из нескольких геометрически правильных объектов. В докладе специалисты НАСА назвали их городом инков. И вот эти орбитальные аппараты, они проводились... В Гизе. Те же пропорции, похожее расположение объектов и даже сфинкс. Кстати, у марсианского сфинкса женское лицо и древнеегипетская прическа. Эти пирамиды сделаны руками разумных существ. Таково мнение ученых. А значит, когда-то Марс был обитаем. Было обнаружено, что вот это вот... И до сих пор вызывают споры среди ученых. Откуда появились пущенки? То есть В это нашли на 2008 году Луне. на Луну был запущен космический зонд Чандраян-1. Фотографии, которые были переданы на Землю, стали сенсацией и до сих пор вызывают споры среди ученых.
Откуда появились пирамиды на Марсе, Земле и Луне? Почему они так похожи? Исследователи предполагают, что пирамиды Солнечной системы образуют единую сеть. Хоть и говорят, что эта гипотеза безумная, но достаточно ли она безумная, это правило физиков, чтобы быть правильной. Предположим, что пирамиды являются некими приборами, связывающими различные точки Вселенной. Передачу информации между планетами и звездами на сверхдальние расстояния ученые считают вполне возможной. Также передается информация по интернету и цифровые сигналы по сотовым сетям. Антенны сотовой связи расставлены по всей Земле, а пирамиды разбросаны по Солнечной системе. Пирамида, она гармонизировала выход информации с планеты. Принцип любого развития, любой эволюции – это обмен информацией. Да? То есть пирамида, она являла собой, скажем так, квинтэссенцию, совокупность найденного опыта. Да, это вот просто вершина развития древней цивилизации. И это то, что было отправлено нами, скажем, нашими предками древними в это космическое пространство. Все пирамиды точно ориентированы по сторонам света. Вот, собственно говоря, вот видите, вот это точно по сторонам света над комплексом Гизы, Одесса. То есть вот это, чтобы просто гордость одесситов пробирала, что не напрасно они здесь в пустынях безводных так живут, а то тут рек-то нет рядом. Все думают, чего именно на берегу Черного моря, вот здесь именно все время все цивилизации строили большие города. Так что все это не просто так. Видите, вот силовая линия, вот он каркас относительно основного комплекса. Вот это тоже так вот очень важно. То есть настроены друг на друга. Но давно там чуть ли... Пустоты внутри пирамид ориентированы на далекие звезды Сириус на севере и Цету Ориона на юге. Вот поэтому мы их берем за основу, то есть наша тройственная Солнечная система, то есть прошлое, настоящее, будущее, 3 солнечных системы, как тройственность развития, и 3 священных созвездия, которые в свою очередь создают вот эту тройку силового поля. Возможно, оттуда приходят на Землю голограммы, которые мы считаем призраками и летающими тарелками. Египет, Мексика, Крым. Десятки гигантских пирамид принимают на Земле загадочные сигналы из Вселенной. И кто знает, может, именно эта непрерывная связь с космосом спасет нашу планету во время глобальных катастроф. Ну вот, собственно Но говоря, это пока только теория. это у ученых это пока теория, у нас-то практика уже конкретная, и лечим, и работаем, и Юрий Штельмашук книгу пишет на тему пирамид, дает. Да? Хорошо. Так что вот будем ждать, читать будем, знакомиться. Вот, собственно говоря, о пирамидах. Но к этому мне хочется еще добавить самое актуальное. Пирамида, почему она благотворно влияет на человека? То есть она бы, собственно, не была бы такой благотворной, если бы там самое главное не проявлялось, что пирамида – это мистерий единения полюсов. То есть пирамида создает полярное единение, вот это как раз чудо, которое происходит. То есть первый закон полярности реализуется в пирамиде. И в знаке Урана, это касательно нашей эпохи, почему так важно, потому что в нашей эпохе знак Уран – соединение противоположных миров, и людей, коллективов, сообществ, это наша великая миссия. Но соединить можно через не просто пирамиду. Человек должен найти свою индивидуальность, и пирамида поможет, усилить ему представление о его предназначении. Человек должен взять крест судьбы, но именно пирамида, то есть нести крест судьбы, то есть мужское и женское объединить внутри себя, а вовне выстроить гармоничные отношения мужчины и женщины. И пирамида как раз это и есть крест судьбы. В основании она как раз и есть в плоскости, так вот, это крест, соединенный между собой вершинами. То есть на самом деле наша эпоха Водолея и символ его правитель Уран напрямую связаны с пирамидой, то есть с мистерией творения. И ведь Бог Уран, тот самый, который сотворил жизнь и Землю, и другие планеты, вот, собственно говоря, с него все началось. Поэтому эта эпоха особенная
в ней человечество как будет старое разрушено, так и новое получит свое начало, развитие. И поэтому модель, которую можно создать партнерских отношений на основе знака Урана, это же тут и, соответственно, так вот, если посмотреть с точки зрения две пирамиды, которые люди навстречу друг другу строят, и в то же время само единение людей возможно, если каждый познает яркую индивидуальность свою. То есть этот процесс, причем тут нельзя, так он познает свою индивидуальность и ни с кем не знакомится. Идет процесс одновременный. Человек осознает свою индивидуальность и осознает свой крест судьбы, который он несет. То есть стратегию развития, о которой мы сегодня говорили, и тактику действий. При этом он осмысливает еще свой образ в отношениях, то есть кто он в отношениях. И мы говорили, чтобы человек успешно развивал отношения, он должен строить их на основе 3 мечтаний. Собственно, первая орбита как Уран, вторая как Нептун, третья как Плутон. Уран – это новизна отношений. Нептун – это равенство перед Богом или обмен ценностями, нужность для мира. И третье – это новый мир, который, или там мир вам, это открытие новых способностей, новых реализаций в новом мире. Вот, собственно говоря, тогда, когда человек моделирует, как он будет жить, на основе каких мечтаний, он, естественно, тогда формирует для индивидуальности свое проявление в стратегии развития и в конкретных действиях, в тактике действий, и тогда он соединяет два мира. Самое главное, он формирует свой образ в отношениях, он притягивает образ партнера. То есть это как магия, он создает возможность этому образу материализоваться. То есть создается по закону полярности притяжения, и в пространство того человека, который так строит жизнь, притягивается человек, соответствующий ему. И это самое прекрасное, то, о чем мечтают люди. Они мечтают, чтобы рядом с ними были люди, которые соответствуют им по программе развития, по устремлениям, по замыслам, по всему тому, о чем люди мечтают. И чтобы так создать эти условия, человек должен выстроить пирамиду, вот эти 3 уровня, которые и есть, по сути дела, новизна отношений, то есть поиск новых ресурсов проявления. Это как Колумбы и Магелланы, которые должны искать, обретать новизну проявления в жизни. Эту новизну нести другим людям, обмениваясь открытиями, тем самым быть ценными друг для друга, и тем самым друг через друга открывать новые миры и углубляться в новые отношения. Вот, собственно говоря, тогда создается образ. Человек создает свой образ в отношениях и притягивает образ того партнера, который еще не материализован, но который придет обязательно. В этом и есть суть. Святое место пусто не бывает. Святость – это свыше рожденное «я», потому что Христос говорит, кто не рожден свыше, тому не дано будет. Тогда вот это «я» свыше рожденное, то есть стратегия как раз данная свыше, она обретает ось в жизни, а относительно этой оси формируется образ в отношениях, как я буду строить отношения, и притягивается тогда партнер. Вот он, силовой треугольник. И снова пирамида, но только уже как воплощение вниз. Так что очень интересно, вот эта схема выстраивается. И поэтому вот эту тему я предлагаю более углубляться еще каждому. Тема бесконечна, но самое главное, тут в конечном итоге, не в конечном, а просто, как вот говорится, вывод. Человек, когда он постигает такой путь построения жизни, он обнаруживает себя Дитям Божьим, как в ладонях Творца. Вот эта первая мечта, защищенность, быть как в ладонях и видеть всегда перспективу, то есть строить красоту отношений, в которой всегда есть перспектива развития. И это же связано еще вот со схемой, которую мы постоянно рассматриваем, образа будущего. Сейчас, секундочку. То есть та схема, которая позволяет также, это же вот защищенность, но с точки зрения видения пути развития человека в будущее. Ну вот я имею в виду вот эту схему, которую мы рассматривали, то есть библейская мудрость ступеней. Человек осознает, что пройдя эти ступени, он становится Дитям Божьим в лоне Матери мира, и тогда слава Божия изливается на него. То есть вот, собственно говоря, вот это и есть, и тут то же самое символ пирамиды.
То есть символ пирамиды у